Всем привет, ребятка. Сейчас не буду делать. Интересно. Блин, волки так опять. Ну вот так вот. Ничего не обращайте внимания. Ты тоже хочешь есть? Кое-что. Пора. Тушим пожар. Буду сральник делать. Так, сделан бан. А раковину, так течет, не может морить раковину, хотя воду надо выключать. О-о-о. Полный. Стеклянный балкон.
решительно. Ты тоже хочешь? Сдох ноутбук. Ты тоже? Блин, свет даже выключить нельзя. Вот это я подорвал, загорелся, сдох. Так, ну так